Це рубрика «Збираємось у подорож. Сьогодні будемо обговорювати медичні нюанси відпочинку. Допоможе нам цьому Людмила Маслова, завідуюча епідеміологічного відділення Совянсько-міжрайСЗС. В кінці весни, на початку літа традиційно повищається кількість інфекційних захворювань. Це знаєте з тим, що люди виїжджають масово на природу. Як можна предотвратить зараження, скажіть? Пречє все, я б, напевно, хотіла сказати і тих, хто путешествует по родному краю, і у тих людей, у которых отдых не организованы. Есть ряд простых правил. Первое – это экипировка. Три лета ⁇ это всегда высокая температура, это палящее солнце, поэтому как минимум люди должны обязательно использовать головные уборы, особенно для детей. Кроме того, одежда должна быть тоже соответствующая. То, что хорошо для пляжа, не очень хорошо в условиях леса, где большое количество травы, деревьев, тень и где большое количество насекомых очень опасных для нашей местности, в частности комаров и клещей, которые переносят целый ряд э, э, опасных заболеваний, в частности болезни лайма, определенные лихорадки, менингиты и так далее. Поэтому, э, когда люди идут в лес, э, в поход, э, желательно, чтобы одежда была легкая, с учетом температурного режима, но в то же время максимально закрывающая открытые участки тела желательно светлая, потому что на этой одежде легче потом обнаружить тех же клещей. Второе такое правило – это, естественно, в походе люди кушают и пьют. Нежелательно, во-первых, брать с собой скоропортящиеся продукты, то есть колбасы, кулинарные изделия, паштеты, салаты, которые многокомпонентные с использованием того же майонеза. Если пищи готовятся там в походе или на вылазке, то она должна употребляться непосредственно э, после приготовления. Если она хранится более двух часов, желательно все это подвергнуть повторной термической обработке. Э, кроме того, я хотела бы сказать, что очень важно, что люди пьют в походе или на отдыхе. Это должна быть вода питьевая гарантированного качества, поэтому лучше взять бутылированную воду с собой, ни, ни в коем случае не использовать источники. Э, воды не установлены, то есть непонятно какие кремницы, там колодцы и так далее, качество воды которых неизвестно. Сейчас стало популярным выезжать в жаркие экзотические страны. Выезжая туда, какие нужно сделать прививки обязательно? однозначного ответа на этот вопрос нет, почему? Потому что каждая страна имеет свои особенности, и в, в определенных странах ничего не требуется, в определенных, в зависимости от той ситуации, которая на данный момент там развивается, требуются прививки. Они есть обязательные, есть рекомендательные. Поэтому э, людям, которые выезжают, прежде всего в туристических фирмах, дадут рекомендации, э, что какая страна требует проведения каких прививок, они об этом информированы. Кроме того, желательно посоветоваться со своим лечащим врачом, который тоже даст более подробную информацию в зависимости от той ситуации и от той страны, куда люди выезжают.